Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Загадывайте себя, думайте о себе. Посмотрим, что для вас стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит. Ожидание какое-то, возможно, даже какой-то такой некий застойный период у вас сейчас. Ожидание каких-то финансовых поступлений, возможно, что-то вы планируете сделать, но вы не решаетесь. Если решитесь, будет результат. Если ждете какую-то прибыль, помощь финансовую, может быть, даже от кого-то проявление, но здесь больше финансовая сторона, то вы это получите. Гремит. А гремит, придется прикладывать усилия для получения чего-то там. Здесь все-таки больше связано. Смотрите, гремит в вашу сторону проявление человека к вам. Если вы в отношениях, то здесь налаживание ситуации какой-то тяжелой. Если вы не в отношениях, если вы в разлуке, то здесь как бы возобновление отношений. Здесь проявится человек, которому тяжело сделать шаг, но он принял для себя решение проявиться. Дверь откроет. Дверь откроет ситуация, которая для вас кажется все. Завершенная какая-то кризисность у вас какая-то, ваши сомнения здесь терзаются по поводу обстоятельств, которые на данный момент вам кажутся нерешенным, неразрешенным, но вы это получите, это все что-то связано с вашим домом, семьей, вы получите результаты, то, что вы ждете, вы получите, хотя вам на данный момент кажется совершенно никаким. На сердце. На сердце все-таки у вас какой-то король. Король. Причем вы его ждете, вы его надеетесь, вы этого человека воспринимаете как свою судьбинушку. И человек, который у вас на сердце, к вам проявится. Человек придет с предложением, человеку вы не безразлично. Человек здесь проявится, причем как-то неожиданно. Хотя, так. Под сердцем. Под сердцем вообще ни во что не верите. Вам кажется, что все. Как на стучит, гремит, дверь откроет. Вот как дверь откроет, вам кажется, все закрыто, пути закрыты. Также и под сердцем вам кажется, что все. Для вас все пути закрыты, вы вообще ни во что не верите, ничего не хотите. Почему-то у вас некое апатичное состояние под сердцем. Но зря, потому что нужно встрепенуться, и вы получите свои результаты. Хотя у вас есть сомнения. Но ваша личная жизнь, ваше благополучие в ваших руках. Ваша стабильность на ваших руках абсолютно. Поэтому здесь сомневаться не надо, не думать, что все плохо и все закончено. Нет. Здесь очень максимально у вас какие-то выраженные сомнения. От вас все зависит все-таки. И сердце успокоит. Все-таки исполнение желания вашего какого-то. От вас зависит, как исполнится то, что вы хотите, то, что успокоит ваше сердце. Понятно? Возможно, вам придется пройти какие-то одни и те же испытания, одни и те же уроки, которые вам не хочется проходить, но это придется. Сердце успокоит человек, который находится в сдержанных, холодных энергиях, но он проявится в вашу сторону. Опять, сдаваться здесь не нужно, здесь нужно также самой действовать. Ожидается приятная встреча, приятное времяпровождение с человеком, который где-то там далековато находится, с которым не общение, но с которым вы наладите то самое общение и получите свои плоды.